Всем привет! С вами канал Деньги в банке. И я прокачал немного свою банку. Вот. Но, увы, денег сегодня будет немного, поэтому кидаю 20 копеек. Вот такие дела. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Тут мы собираем деньги на ПК. Пока так. Пока собираем деньги на ПК. Дальше, может быть, будет что-нибудь интересней. Но не загадываем. Лайк, подписка, поделиться с друзьями. Ну, собственно, вы знаете, что делать. Вот. Всем спасибо. Всем пока.